Так, всем доброго дня. Тут сделали, сделали, сделали трохи ножів. Так что, шо что покажу. Номер для замолвления 098-433-1853. Сделали такие, такие бюджетные. Ну, я уже не хочу там за чехлом идти. Они идут с чехлами. Они идут чехлы такие, типа, типа, заводские. Ну, короче, там, ну, тоже кожа тоненькая. Ну, короче, идут с чехлами. Цена 1200 такого. Простенький. Рукоять дупа боясень. Сталька Х12МФ. Должина клинка. Должина 125. Ширина 20... Ну, короче, 23-24 идея такая. Толщина 3. Ножи, друзья, то кажут, ты не показываешь, не показываешь. Ножи все загострены, все загострены, все режут. И загострение все рыжут. Цена 1200. 1200. Вы чехлами. хламится. Бюджетные такие ножички. Должна тут тоже 125. Рукоять я уже казал. Дуб або ясень. Посажены вони на чипки, наклей. Тобто все плотненько. Ничего тут все наклею. Все нормально. Ничего не выпадет. Ничего не. ну Обычные рабочие ножи. Такие их делали два два подзамовления, такие вот простенькие, кому надо работяги, такие простые рабочие работяжки. Цена 1200, сказал. Так, потом поехали. Такой кухонничек, цена 2000, сталь 50 х 14 мф на рукоятке накладки текстолит, штифты G10, толщина 2,5 2,5, должина клинка 125, рукоять також 125. Такие вот, як уже, як уже казав, все ножи, все загостренные. Все режут. Ребят, я не показываю просто. Ну, загостренные, ну не буду я штупы ножи отправлять, правильно? Такие вот такой нож. Цена 2000. Так, следующий. Такой грибничок. Цена 1600. довжина, тут осталька Х12 мф. Да, на Х12 сермичка 60 одиниць. Тут должина 100, ширина 23, толщина 3. Рукоять 110, на рукояти больстер. Больстер текстолит. И само рукоять орех. Орех. Такой малюночек интересный. Такой, такой грибничок. Вин де с ножнами. То 1600, это все комплект. Это комплект. Не питайте, ножны у крема там то не идут только кухонники. Вот кухонник вин идет без ножен. И то, если людина, допустим, просто без что там, Серёга, сделай там ножны на его. Без проблем. Я делаю, проблем нема. Просто я, ну, на их не делаю, так я, в основном, людям на кухонники не надо. А на все такие походные, грибнички, охотники, на все делается ножны. Ножны шкира, плотная, 4 миллиметра все покрытое, пропитанное, ничего тут такие проклеенные, прошитые, все нужно, нужно все сидит плотно, нигде ничего не ни тарахтит, не выпадает. Такой, такой гребничок. 1600. Да, стали х 12 мф 1600 из 95 х 18 м нержавеющая 1700. Так как у нас чуть дороже, то дороже и нож. Так что, я якось так. Да, что касается там, допустим, мне начинают там тот, кажут, а типа с порошковой, она же там, там на 500 гривен дороже, вот, типа нож будет. Не, ребят, она не будет на 500 гривен нож дороже, так как на она, допустим, дороже. Будет нож на дороже, так как она и в обработке тяжелее, и обрабатываешь ее совсем другими лентами. Ну, в обработке на те железа, того вон и нож дороже, не как сталь дороже, а дороже само изделие, оно будет дороже. Так что, как так. Так, потом, поехали. Это тут опаковка кованая сталь 40Х13. Это вид Леонида Ясенецкого. Классная железка. Кто понимает, о чем я говорю, тот понимает. Тобто железка реально шикарная. Тобто сама Сама железка не, как, бы не ахти, да, я, ну, кто понимает, типа 40 13 вроде это не, ну, плохая, ну, в изделии 40, ой, в изделии Леонида Ясенецкого, то, то это шикарная железка, она, показывая на тестах классные результаты, и реже она классно, то, есть она сделана по его технологиям, я не знаю, вон там, вон там отковая термича, вон умея ее делать, и вот она, Тобто це людина придбала придбала заготовку ковану. І я лісарів, І ми собрали ножичок. Собрали ножичок на рукоятки кап маслини. Кап маслина, анатомічне руків'я. Анатомічне руків'я. Довжина 115, 115, ширина 30, толщина 4. Толщина 4. Рукоять 120. 120. По цене вам ничего не скажу, так как не знаю, сколько она стоит, сколько стоит эта заготовка. Ничего не могу сказать. Кому цікаво, звертайтесь, будем общаться, будем связываться с Леонидом Снецким, будем пытать. Все. Ну, короче, кому цікаво будет, по дальнейшее буду рассказывать потом. Зараз за цену не пытайтесь, за цей нож ничего не могу вам сказать, не знаю. С Такими вин с такими ножными. С такими ножными. Так, потом дальше. Такой кухонник. Такой кухонничек. Короче, вон такие. Вроде и не шеф, ну и не маленький нож. И не шеф, и не маленький. Тут должна 160. Ширина 31. Толщина 3. На рукояти микарта. Микарта матовая, нет, полированная, так как не вижу смысла полировать. Оно удобно. В руке ничего не скользит, ничего не тот. И такой, такой ножичек. Сталька 95 х 18 тем с молибденом. Мой логотип. Ниж загостренный. Ниж загостренный. ниж поедя за кордон. Нема, нема, короче, газеты не покажу, я закону. Реже, ну реально, реже классно. Такой ножичек. Цена 4500 его. Цена 4500. И такой. Тут еще будет ставиться ми логотип. Марка Сталищины поставлен на рукоятке На рукоятке Микарта. Микарта такой. Типа, типа грибка. Такой ножичек. Толщина тут 4,2. 4,2. Зведение не тоненькое. Зведение 0,5. Такое более силовое сделанное. Должина 140. 140. Толщина 4,2 я сказал. Ширина 27. Ширина 27. Такой ножик. Такой ножичек. Цена его 5000, цена 5000, он идёт с такими ножнами. Он идёт с такими ножнами. Цена 5000. такой ножик. Так, ну и все, в принципе. Но ну, номер для замолвления 098 433 1853. Так что кому что цікаво, пишем, пишем, звоним. Всем дякую, всем гарного дня, вечера, ранку.